Всем привет! Вы на канале Валерия Сагирова, и сегодня мы будем палить костер, так как я не нашла занятие получше. Поэтому сейчас будем огромный костер смотреть, наблюдать огромный костерчик. Мы уже приготовили кучку и будем палить. Ну, видишь, все получается. Угу. Пойду в тенечек. Достаньте в одном направлении и снимай. А вот здесь лучше будет видно. Что? Давай. Какие там говорят? Все, выключайся, прогорело. И всем пока! Ставьте лайк. Я думаю, что этот костер заслуживает лайк. Потому что, кто не заметил, он был в форме сердечка. Там просто Рита ходит в форме сердечка. Кто заметил, поставьте лайк и напишите в комментах, на какой секунде или минуте вы заметили. Ну а с вами была я, Сагирова Валерия. Всем пока!